Доброго ранку. Доброго ранку. Я Валерій, це Юлія. Скажіть, будь ласка, ви колишній співробітник Державтоінспекції. Ні, я не співробітник, я общественний дітель. Просять, просяйте, ви Валерій, не дасть. Ми говоримо сьогодні і про ГАЇ безпосередньо про Державтоінспекцію. Так, будемо говорити ще про ДНК, але це не з вами. Скажіть, будь ласка, де сьогодні найслабше місце в нашій державній автоінспекції? Ну, з сожалення корупція, уже об этом вже говорили. об этом это, но я думаю, что не только это. Я думаю, составляющая само отношение непосредственно личного состава госавтоинспекции к самой безопасности. Это первое очередной задача, которая ради чего как бы не служит нам. Безопасности на дорогах. Да, на дорогах. Mm -hmm. на дорогах. Ну, нет, даже безопасности не только на дорогах, а безопасности именно в плане, там, допустим, преступности. То же самое, также на дорогах. Mm -hmm. Отношения там... Допустим, загальная на... безпека. Да, загальная это, это обеспечение, в принципе, наших всех граждан за прав наших на безопасность это деятельность, так, безопасность. А вот, ну, как... вы, вы, водитель, конечно. Э, да, конечно. Вы я водитель. водитель да. Сколько лет у вас стажа? О, ну, где-то 15 есть. А вот сколько он... приписей, до речи, у вас было? У меня были приписи, да. Ну, как бы приписы, действительно, есть неправильная парковка. Вот. Дело в том, что я, как вы понимаете, я, я тоже человек вот этого общества нашего, в котором мы живем. Я тоже И как я бы тоже. здесь, да, вот, так. понимаете. Вот. Я тоже родил, я точно так же там рос, как бы это. Я приходил, как бы, свои позиции тоже определенные. Знаете, вот, я, я позволял себе, да, какая-то где-то в ранней молодости я позволял себе абсолютно, как бы, нарушение прав, превышение скорости, нет вопросов, там, допустим. Но к этому приходишь постепенно. Вот. И вот эта сегодня позиция, там, допустим, председателя общественной организации, она пришла постепенно. То есть общество, в принципе, как бы там э, перерождается, наше общество. Я понимаю, что, допустим, даже общественные организации, которые занимаются деятельностью безопасности дорожного, вот как мы, там, правильно, безопасность дорожного движения. Допустим, первая организация появилась в 2006 году. То есть уже тогда уже народ начал понимать, надо что-то делать, как бы объединяться, надо действительно не допустить, чтобы как бы люди гибли на дорогах. Вот. И первоочередное, конечно, вы понимаете, вот саму э, структура ГАИ, она, в принципе, составляющая нашего общества. Да? Те же люди, которые... Так? Сегодня он снял мундир, завтра он ездит за рулем. Да? Вот. Где-то он может как бы козырять своему удостоверению, что он, там, 8 работник ГАИ. А, а кто-то все равно, и в их системе есть люди, которые это не козыряют. Они просто как бы придерживаются своего... определенных правил. Да, абсолютно да. Так правильно. Так с чего надо начинать все-таки? Я, я думаю, что невозможно, понимаете, не, не, я, я к чему веду, что не, не может измениться если мы тоже сами не изменимся, О, она слова. Мы хотим э, революцию от кого-то. Э, да. Революцию, мы да, примкнем, да, к себе, если что. Да. Я говорил уже в ранковых курасанах наших, что две недели после расстрела люди ездили очень спокойно, старались уступать друг вот. другу дорогу, но прошли две недели и опять началось. Вы знаете, золотые времена, люди начали уважать друг друга, они как бы до да, европейские ценности. европейские ценности почувствовали, что это хорошо. Вот и если мы начнем вот это и, и, и роль общественных организаций или роль общества в том, чтобы сделать как бы нас перевоспитывать. Ну, допустим, ну, а как... я как-то со временем да, я как-то со временем тоже начал, что это же правильно, как бы, это действительно нормально. Надо уважая как бы выполняя свои, я, в первую очередь уважаю другого участника движения, не подвергая его какому-то риску. Но ну, а как воспитывать? Как воспитывать? Если тебя обрезает какая-то там большая машина какая-то, да, да с, с деловыми но я уже на это не реагирую, понимаете? Меня уже научило другому. Если ты на дорогу Выезжаешь, неважно кто ты, прокурор, олигарх или какой-то там боец группировки какой-то, уже мне все равно. Вот вчера была простая вот ситуация: доброй, да? человек да. на машине, нет, не прав. Если я я на дороге выполняю правила, нет. на дороге все одинаковые, больше ничего. Вот вчера еду, человек на машине сверху на спуске, кто должен уступить Тот, кто движется ну, на спуск. Конечно, я конечно. снизу. Он стал и мне показывает: уезжай на дорогой машине. Я показываю парень сверху вниз. Он так сделал головой. Подъехал и все. Видно тоже. Не стали мы как бараны, он все-таки отъехал и да, да, разрешил мне сделать маневр. Вот как с этим бороться? Как с этими ребятами, которые нарушают правила грубо, вообще их не знают? Вы знаете, да, действительно, у нас как бы общество делилось, на котором все позволено и которым не позволено. Также в дорожном движении. Вот он как бы, знаете, ему все позволено. Он может купить визитку, да, и конечно, начальника конечно. ГАИ как бы и абсолютно быднец. Он может себе позволять, позволять, на... позволять нарушать каждый день там вот такие движения. Хамские относиться один к другому получается. Да, к гаишнику на... относиться. К гаишнику, потому что он знает, это как бы, ну, ну это ненаказуемо апараллельно. Вот. Но все равно, вы знаете, общество поменялось. И мы чувствуем, что общество поменялось по-другому. И, и как бы мы даже обычные там, участники движения реагируем на это. Реагируем, мы освещаем, мы постоянно об этом говорить или на средства массовой информации это все показывает. Вот этих нарушений, которые... Вот хам допустим, направление, да? Там, допустим, припарковался, кинул свою машину. Ну как же так? Вот. Все люди делают, а, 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 как бы популяризируют это движение. Ну что, Главное это правильно. На мой взгляд, сейчас, которое должно исходить от всех водителей, не давай. Вот одно з главних, помімо правил повітря да, на дорогі, не давай вот простовані не давай, не не давай. по да, і вовші да, не, не, да, не, не давай, да не давай, ну, і Ну, з цього дам... боку потрібно говорити ще й не бери, якщо це стосується представників ну, то вже де... інша ситуація. А, да, думаєш... Ми ж про себе говоримо. Ми Ні, нас... будь-якому випадку. Якщо буде якийсь певний закон, якщо говорити про паркування, то воно по суті ну ніяк не з законом не охороняється і не контролюється. Це можна можна взяти навіть той же самий кодекс. А що говорити про європейський досвід? Чи може він нам допомогти українцям реформувати, да по поводу ГАИ. за рубежом в многих странах как бы, ГАИ не существует в таком виде, как у нас существует абсолютно. ГАИ, у нее, как бы сейчас функции, которые ей не свойственны и не нужны абсолютно. При том как бы аппарате, в составе, в количестве как бы, и материальном обеспечении. Потому что у нее, должна быть одна задача, которая поставлена. Да? обеспечение безопасности дорожного движения. Даже не обеспечение, а организация дорожного движения. Как в большинстве случаев профилактика угу. э, вот и задача первоочередная оценка ее это прошлый год такое такая аварийность этот год снижение должно быть вот и чисто, не за бы, счет это... того что они что-то там не слушали да штрафы да. штрафы абсолютно штрафы не должно быть доминантом допустим давайте соберем штрафы давайте как бы вы, вы, посмотрим вы... кто вертикаль там, да, да, сделаем здесь собираем там относим там как бы сверху не абсолютно как бы это должно быть определенное оно включает и вообще как бы безопасность дорожного движения работа ЭГИ, это... Одна из составляющих вообще безопасности дорожного заголи. как бы в общем там, Штрафы допустим, можно сделать так, чтобы оплачивать на местах. Абсолютно, да. Можно... Это ли, реально сделать вообще? А, я не вижу сейчас вообще проблем в сегодняшнего развития информационной технологии, что штрафы по карточке там, или еще как-то. То, То есть в идеале должно быть так: тебя э, ты нарушил, да. да, тебе не нужно никуда идти. Ты сразу проводишь карточкой, да. вводишь пин-код, и ты и уже оплатил штраф. Да. И все. Можно так, первое. Второе, там, допустим, я бы все-таки как бы вернул, и об этом много предложений до этого. Это, это штрафные баллы, накопительные. Вот накопляешь, накопляешь, сегодня как бы тебе одно предупреждение, да, ты превысил скорость, там, допустим, ну, незначительное, не, не, не скажем так, нарушение. Один балл, второй, третий, четвертый, пятый. Предупреждение. Это, да, такие. Предупреждение, типа предупреждение. Но это же было вот. и в советской системе, да? Дырку. Да. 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 Дырку, талон предупреждение, и все. Уже как-то стимулирует человека определенно о том, что как будто одна дыр, вот одна дырка, вот вторая, ты уже понимаешь, что ты подбираешься к тому, более более так, усугубляешь свою как бы ситуацию. Вот определенные. Это очень хорошее... Сколько я, вы с... времени даете для реорганизации? Вам <свят> кажется, вот нынешнее правительство, да, да, нынешнее руководство делает что-то изменение, для изменений? Реально, только вы реально. Знаете, вы знаете, на сегодняшний день есть только осознание, что надо что-то менять. И все. Все. К сожалению. Хуча вот, допустим, тишь сами люди, Ш те же самые люди, В те же, же самые... Абсу... Нет, они изменились. Кривни, Они изменились. Руководители новые пришли, как бы наверное, все-таки они понимают, что это надо. Но И... природа их происхождения – это все-таки люди системы. На данный момент. Да. Система трудно поломать, систему надо изменить. За що ви вот. платили, скажіть, будь ласка, на дороге? Чи платили? Який найбільший штраф заплатили? Э, ну, как бы за у меня не было такого, не щоб було? я за в основном, как бы это реально превышение скорості. Ну, можна так... сказати, я чистый. Мальчик... Перед да. Богом і да. людьми. Да. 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 Голова громадського комітету транспортної безпеки Юрію, ми вам бажаємо, ага. щоб все ж таки ваші зусилля не були. Німи, і ми вам в цьому будемо допомагати. Наскільки можемо? Будемо підтримувати зв'язок. Дякую. друзі, зробимо невеличку паузу, так і так, повернемося. Так, так, так. Крапівна, ну, оголосіть паузу. А я е, сяду на найнебезпечніший вид транспорту. До речі, реклама. Шановні глядачі, залишайтесь з нами.